Добрый день! Приветствую всех, кто зашел на мой канал. Тема наша сегодня – заварочные чайники. Давайте будем смотреть. Я их вот так расставила уже на своем столике, чтобы не терять время. Вытащила их всех из коробки и расставила. Вот, начиная с заднего плана, буду вам показывать. Вот такой чайничек. Очень красивый. Весь выпуклым рисунком. Крышечка очень красивая. С другой стороны рисунок. Смотрите крышечку. Такая красивая форма. Ручка очень красивая. Ну, вот нету никаких знаков опознавательных. Инкогнито. Скрывает, чей будет. Но тут, я думаю, нечего скрывать. Очень красивый. Вот такой тоже очень красивый. Рисунком, по-моему, даже ручная работа. Крышка очень красивая. Крышечка, золото. И чайник в идеальном состоянии. По-моему, даже и не пользованный. Это Довбыш. Рубль 15 стоил. Чайник. Рисунок с обеих сторон. Такой интересный рисунок. Такой очень красивый. Ручная работа. Такая крышечка. Хорошенькая, красивенькая. Сам чайничек такой. Форма красивая. 2 рубля 80 копеек. Вот что за клеймо. Это не могу понять. Это не Довбыш. Не знаю. Не знаю, не поняла, что за клеймо. Не смотрела. Вот такой красивый. И на носике, посмотрите, какой красивый рисунок. И с обеих сторон. И на ручке. И на крышечке. В общем, весь разрисован. Дальше такой красивой птичкой, моими любимыми птичками. Сидит птичка на веточке, клюет какие-то ягодки. Ну, тоже ручная работа. Рисунок
двух сторон в идеальном состоянии. Это по-моему, Кузяевский завод, если не ошибаюсь. Вот такая птичка. Дальше такой красивый, такие мелкие розочки по всей поверхности и на крышечке. Ручка красивая, носик, форма очень красивая. Видите, на эту крышечку еще и с замочком. Со всех сторон рисунок. Это Тернополь. Очень красивый. Вот такой. С такой красивой розой. И вторая роза и бутон. Тоненькие золотые полосочки. Это старый Китай. Рисунок тоже с двух сторон. Ручка, посмотрите, какая красивая. Удобная. Удобно держать. Ручка вот так. Такой красивенький. Такой скромный. Цветочек. Но, по-моему, ручная работа. Тоже в форме бочечки. С двух сторон. Это Рига. Краснодар. Очень яркий, красивый. Похоже на ручную тоже. Знаете, мне вот все равно ручная или деколь. Деколь тоже клеят вручную. Тоже, считайте, ручная работа. Потому как еще не изобрели машину, которая бы клеила. Это Краснодар. Вот 20 рублей 50 копеек. Стоил сервиз. Такой. Тоже в идеальном состоянии. Такой простенький, с такими красными розочками. Это Пролетарий. 9 рублей стоил сервиз. Дальше вот такой. Очень красивым рисунком. Вот такая рифленая крышечка.
Это Тернополь. Красное клеймо. Тоже похоже на ручную работу. В общем, хотя я и говорю, не буду говорить больше ручная, но все-таки когда полностью ручная, как-то приятней. Вот с такой розочкой на крышечке. Золота много. И с другой стороны рисунок. Это Богдановический завод. Это очень редкий, мало встречающийся завод. Носики, кусочек золота в идеальном состоянии. Вот такой тоже очень красивый. Смотрите, какие краски. Золота много. Крышечка тоже с рисунком. Красивое вот золото. Вот тут со всех сторон тоже рисунок. Вот на ручке золото сильно стерто. Вообще надо его совсем убрать. Это вербилки. Дали сначала первый сорт, потом второй. Передумали давать первый. Но нам все равно. Вот тоже Тернополь. Такая же форма, как та была. Угу. Другой рисунок. Вот тоже Тернополь. Немножко другой формы. Ручная работа. Много золота. Крышечки. Рисуночек. Вот чайник. С обеих сторон. Такой красивый рисунок. Вот тоже Тернополь. Тоже ручная работа. Тоже много золота. Со всех сторон. Состояние идеальное. Наверное, даже и не использовано. Такой заварник. Вот тут с праздником 1 мая. Такой букет. Состояние идеальное. Это, наверное, Краснодар.
посмотрим. Краснодар. 94 копейки. Стоил такой чайник. Он не маленький. Тоже идеальное состояние. Дальше вот такой с розовой розой. Тоже похоже, что Краснодар. Наша чайка. Как многие говорят, наша чайка. Рубль 55. Стоил такой заварочный. Я иногда говорю заварной. Забываю. Заварочный. Красивый, большой чайник. Тарахчу тут. Дальше. Вот такой красивый, большой. Волнистый, с зеленым горлышком, зеленой полосой на донышке. Очень красивый. Тонкий фарфор. Смотрите. Золотой такой узор красивый. Это Дулева. Но Дулева это не старая. Ну, 20 лет. Еще молодой. Совсем молодой. Юный возраст. Ну, очень красивый. У меня есть, по-моему, такие и чашечки, и сливочник. Вот таких два чайничка. Смотрите. Они похожи рисунком, но разные. Разный цвет. Цветом отличаются. И размером. Это Кисловодск. Оба чайника. Ручная работа. Очень много золота. Ручка. Носик. Ручка. Все. Этот чайничек стоил 15 рублей. Это не дешево. Такой один. И вот второй. Это немного светлее цвет. Форма, рисунок одинаковый. Такая крышечка. Это меньше размер. И это уже такое клеймо, другое уже клеймо. Феникс. Это уже Феникс. Это чуть позже, видимо. Но тоже уже хорошего возраста. Такой, это еще не показывала. Это тоже, наверное, Краснодар.
Посмотрим. Краснодар. Такой нежный. Рисуночек. Золота нет совсем. Но все равно очень приятный, красивый. И размер такой хороший. Дальше тут у меня на столике несколько чайничков. Вот такой, посмотрите, какой красивый. Это мой любимый узор. Это радиоволны, вербилки. Вот эти сервизы есть разных размеров, разных форм. Это очень красивый. Крышечка, посмотрите, какая хорошенькая. Золота много, прям широкими полосами. И на горлышке, на ручке. И вот тут тоненькие полоски. Вот это вербилки 54-го по 60 или 56-го по 64-й. Где-то так. Это, видимо, уже 60-х годов. Так, как видите, цена стоит 17 рублей. Но состояние идеальное. Какой красивый. И вот такой еще один тут. Тоже простенький. Вот этот чайничек на нашем блошином рынке. Иногда появляется один мужчина, торгует. Но никогда не продает ничего, только меняет на что-то. Я подошла, говорю, сколько стоит чайничек? Он говорит, меняю. Я говорю, на что? Он говорит, на свечки. Я говорю, какие свечки? Он говорит, у меня нет электричества, чайник мне не нужен, а мне нужны, говорит, свечки. Я говорю, давайте я у вас куплю, а вы купите свечки. Он говорит, нет, я потрачу деньги и не куплю. Мне пришлось идти в магазин, покупать свечки, чтобы поменять вот на этот такой простенький. Не знаю, зачем мне нужен. Ну, для коллекции. И вот я не посмотрела и не поняла, что за клеймо здесь. Надо посмотреть. Или кто знает, напишите. Так что этот чайничек неизвестен мне пока. И вот еще один, последний на сегодня. Такой. Догадайтесь, откуда он у меня. Это рисовый фарфор. Такой маленький, это можно сказать эгоист. И посмотрите на его носик. Смотрите на крышечку. Такие пятнышки. Вот он весь просвечивается.
Носик, посмотрите, какой. Первый раз вижу такой носик. Интересный, да? Так наливается. Это старый Китай, как вы уже поняли. И это от моей любимой подруги прибыл мне вот такой еще чайничек. Эгоист, он маленький. Так. Вот она мне присылала большой чайник заварочный, а это вот такой маленький. Вот. Какой узор. Он такой приятный. Я отнесу его на кухню и буду пользоваться. Тем более, она мне прислала еще 4 коробки чая китайского или турецкого. Турецкого, по-моему. Очень хороший ароматный чай. Ну все, на этом сегодня я с вами прощаюсь. Видео очень длинное. Спасибо за внимание. И отдельное спасибо тем, кто досмотрел до конца. Пока. До новых встреч.